Уважаемые коллеги, доброе утро, добрый день, доброго времени суток. Рады приветствовать вас на втором вебинаре, посвященном инновациям в диагностике, организованном для стран Восточной Европы и Центральной Азии. Меня зовут Андрей Машняга, я являюсь региональным советником партнерства «Остановить туберкулез». И пока собираются участники, я бы хотел сказать несколько слов о логистических моментах. В первую очередь у нас организован синхронный перевод, и вы увидите кнопку Interpretation или перевод на панели. Пожалуйста, выберите русский язык для русского или английский для английского. Если вы понимаете оба языка, можно ее отключить, то есть нажать на off, на выключено. Пожалуйста, по ходу презентации, так как программа у нас очень насыщенная, просьба свои вопросы по ходу писать в чате. Да? И, пожалуйста, важно, что во время презентации, если вы не выступаете, не задаете вопросы, пожалуйста, держите свои микрофоны выключенными. Кроме того, производится запись нашего вебинара, и все презентации вы найдете на веб-сайте, ссылку на который мы во время этого вебинара предоставим. Я думаю, еще около 1-2 минут, и мы сможем начать. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, добрый день, доброе утро еще раз и добро пожаловать на второй вебинар по инновациям в диагностике туберкулеза в Европейском регионе, предназначенный для стран Восточной Европы и Центральной Азии. Мы начинаем наш вебинар. Еще раз напомню, что, пожалуйста, обратите внимание, что есть синхронный перевод, и выберите соответствующий канал, русский или английский. Есть иконка земного шара внизу на панели. Мне очень приятно представить заместителя директора партнерства «Остановить туберкулез» Сувананда Саху. Вам с приветствием в начале нашего мероприятия. Саху, if you are here,
Please, floor is yours. Уважаемые коллеги, еще раз напоминаю, пожалуйста, отключайте микрофоны в то время, когда вы не говорите, чтобы обеспечить гладкое прохождение нашего мероприятия. Спасибо. Сахо. Thank you. Good morning to all of you, and thank you for joining this call. I feel very excited about it today. And the reason is that we are discussing TB diagnosis, but not the usual stuff that we discuss usually. Usually we stop after discussing how to diagnose TB, which is active TB, TB with symptoms. Here today, we are going beyond that and trying to discuss how do we diagnose TB, which is latent TB infection, not yet active disease, not yet people having symptoms. So this is very exciting. If we are able to intervene from a public health point of view much earlier than people having symptoms, as you can appreciate, this would be excellent, right? Now, let me make a few points in this context. Number one, you all are aware, I think, that the world has united under the Sustainable Development Goals to have a target of ending TB by 2030. But we are also aware that the world is not doing well because we are currently not on track to end TB. We are off track. Now, if we have to come on track, many things have to be done at scale. Let me first congratulate this region of Eastern Europe and Central Asia, because this region has done better than other regions of the world in terms of moving towards the milestones to be able to be on track to end TB. But to proceed further, we all know that we will need a comprehensive strategy. So what does it involve? A comprehensive strategy? We often call it search, treat, prevent. Some people call it diagnose, treat, prevent. So all three are very important. We have to search, diagnose people having TB, have them on adequate, appropriate treatment, treat them successfully. But the third aspect, very important, we also need to prevent further. And there are currently tools available for preventing TB. What are the tools currently available for preventing TB? We have TB preventive therapy. We have the hope that in a few years' time, we will have a TB vaccine more effective than the current one, which is BCG, which will prevent adult TB also. And we have other things like we can have airborne infection control, we can reduce other risk factors for TB, but that prevention part is also part of the comprehensive approach. And if we don't do the prevention, we cannot and TB with just the diagnosis and treatment of TB. So in that context, it is very important that we should be able to diagnose latent TB infection. And then we should be able to do TB preventive therapy, the tool currently available, and in future, maybe vaccine when it comes. Now in the region, I must say another very important thing. We did from Stop TB Partnership analysis of policies of countries. We found that related to latent TB infection testing, many countries have policies which are unclear. They are not clear. However, we have seen that in this region, many countries have a policy which is more advanced. Countries have policies of testing people for LTBI before putting them on TB preventive therapy. I think that is good, and that is the future that we should be looking forward to.
Now, what are the challenges in doing so currently? We also noticed that a lot of countries in their policy have TB skin test, the tuberculosis was there for decades, that is available for decades, right? But it has some limitations. We also saw that some countries are using in their policy IGRA tests, which are much better than the tuberculin test. We were also surprised to see that some countries also have some other tests in their toolkit. For example, some countries have in this region Diaskin test. So in this meeting, we will have people who will share experience about what tools are there. We will also see what are current tools. We will also see what are future tools, because sometimes we get frustrated and don't test enough people for TB infection because we say that the tools are not good enough. But the tools are evolving and changing and getting better, getting easier to do and possible to do at the point of care. So there are advances being made in TB infection testing, and our aim today is to present some of them to you to make you aware and hopefully to inspire you to take them to scale, those that are available and those that are likely to come very soon in the near future. Let us not forget that there are UN high level meeting 2018 commitments on this. In the political declaration, all countries have committed to what is written in paragraph 25. It is talking about rapid scale up of access to testing for TB infection, very important. So all countries have committed to that, and let's see how we can jointly fulfill this commitment. All countries have also committed to targets for TB preventive therapy. 30 million people have to be put on TB preventive therapy by 2022. Not easy. Currently, we are not doing well. If you see the WHO reports and the UN Secretary General report that came last year, we are not doing well. And to be able to proceed even for TPT, TB preventive therapy, and meet the targets, we have to look at testing. So I would end by saying that this is the time now to focus on one area that we had not so much focused in the past, and this is the TB infection testing. And let us hope that today we will be able to share and listen from a lot of people about TB infection testing, and hope it will benefit the region, the countries, the people affected by TB. Thank you, and wish you all the best for this deliberation. Thank you. Thank you, Сахо. Спасибо большое, доктор Сахо. Уважаемые коллеги, сейчас у нас уже более 200 участников. Я думаю, вы все разобрались. Пожалуйста, обратите еще раз внимание, что есть синхронный перевод, кнопка внизу «Перевод» или «Interpretation», и выберите нужный канал. Уважаемые коллеги, мне очень приятно представить вам человека, который будет помогать нам сегодня вести этот семинар. Это профессор Наргиза Нусратовна Парпиева, который является директором Республиканского специализированного научно-практического медицинского центра фтизиатрии и пульмонологии Республики Узбекистан, Ташкенте. Наргиза Нусратовна, добро пожаловать, и вам слово. Звоню буквально через 5 минут. Добрый день. Ассалам алейкум. Хурматли коллегалар. Добрый день, дорогие коллеги. Я рада вас приветствовать из Республики Узбекистан. И мне очень приятно, что Stop TB Partnership доверил вот фасилитацию этого вебинара вместе с ними. Я благодарю и господина Саху Сувананда, который уже рассказал, для чего нужна вообще сейчас профилактика туберкулеза. Но от себя
как специалиста, проработавшего уже много лет в фтизиатрии, который на протяжении многих лет Узбекистан непосредственно сотрудничает с ВОЗом, с Европейским региональным бюро ВОЗ, я хотела бы сказать, что на протяжении уже вот последних лет первоочередной задачей нашей было, как сказал господин Саху Суванант, было выявление больных, то есть выявить больного туберкулезом, который выделяет микобактерии, и, конечно, излечить его, то есть таким образом прервать эту цепочку. И эту работу мы, я думаю, во всех наших странах, Восточной Европы, Центральной Азии, довольно успешно реализуем. Об этом говорят и наши показатели. Мы можем с уверенностью сказать, что основные показатели стабилизировались и, конечно, уже пошли на уменьшение в разных странах по-разному. Но это не предел. Как правильно сказал господин Саху Суманан, мы должны профилактировать. Почему? Наши люди, у которых есть латентные туберкулезные инфекции, должны сидеть и ждать, входят ли они в то число 10-15%, у которых высокий риск заболеть туберкулезом, или же не входят. И особенно, я думаю, это касается детей. И поэтому задача, которая стоит перед специалистами, которая стоит перед другими организациями, ответственным, вовлеченным в данный процесс, это, я считаю, что это, во-первых, очень актуально, и я думаю, это вот пришел уже тот день, наступил тот час, когда мы должны вплотную этим заняться. Я очень благодарна Всемирной организации здравоохранения, Stop TB Partnership и другим организациям, которые способствует этому. Со своей стороны, заняв еще буквально 2-3 минуты, я хочу сказать о том, что в Республике Узбекистан непосредственно курирование всех мероприятий по ТБ осуществляет наш президент нашей страны, уважаемый Шавкат Мироманович Мирзиёев. И именно с его непосредственного мониторинга, который он проводит, еще 13 февраля 2019 года у нас вышло постановление президента о мерах по совершенствованию системы оказания фтизиатрической и интеграции уже с пульмонологической помощью. И именно в этом постановлении, которое у нас в нашей стране, по которому мы сейчас работаем, я должна сказать, что один из важных пунктов является именно выявление латентной туберкулезной инфекции. И для этого государство Узбекистан, Республика Узбекистан выделяет из государственного бюджета средства для закупа непосредственно иммунодиагностикумов. И в нашей стране применяется как туберкулин, так и диаскин-тест, и мы пропилотировали уже квантиферон, и вот в этом году мы уже подали заявку на закуп из госбюджета именно уже квантиферона для того, чтобы расширить наши возможности. Конечно, сегодняшний наш вебинар не ставит себе целью продвижения какого-либо производителя этих диагностикумов. Я считаю, что наша с вами главная цель – ознакомиться с новыми, с новинками, если можно так выразиться, среди этих вот диагностикумов. И я думаю, что узнав, какие новые препараты, новые диагностикумы у нас уже появились на рынке, мы постараемся самые лучшие практики, конечно, реализовывать в своих странах. И я уверена, что следующим шагом нашим будет это обмен мнениями о том, как в наших странах проходит этот процесс. Услышим, как, это я думаю уже в следующий раз, достижения, какие страны достигли. И еще один момент я хотела бы добавить. Именно вот по этому постановлению президента, который, еще раз говорю, вышел 13 февраля 2019 года, уже 1 апреля 2019 года у нас Министерство здравоохранения, мы подготовили и выпустили приказ, по которому во всех регионах страны были отобраны группы риска именно по заболеванию туберкулезом, среди которых проводится именно вот это вот исследование. То есть, если раньше мы проводили в основном только для детей, вот с 2019 года мы проводим и среди взрослого населения. И этот диапазон мы собираемся расширять. Но вот такие новости у нас в Узбекистане. Я очень надеюсь,
что комментирую, и в самом конце мы с Андреем Машнягой еще обратимся к вам, и если нужно, поделимся своим опытом. Я рада всех приветствовать и хочу пожелать нам всем успешной работы. Андрей, пожалуйста, вы. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое, дорогие Знусратовна. И мы переходим тогда уже непосредственно к презентациям. И хотелось бы пригласить Уэйна Вайнгемерта, специалиста по диагностике и партнерства с Нави туберкулез, для представления возможностей по тестированию новотентной туберкулезной инфекции для достижения целей заседания высокого уровня ООН. Вызовы возможности. Уэйн, floor is yours. Thank you, Andre, for the introduction. Good afternoon, everyone. It's great to see so many people online and interested in this topic. So in my presentation, you can go to the next slide already. I will be firstly showing the targets of the UN high-level meeting for treating TB infection, as well as describing global progress in reaching those targets. Secondly, I'll describe the key WHO recommendations around TB infection testing, as well as some of the challenges around using the TB infection tests that are currently recommended by WHO. And lastly, describe some opportunities for countries to expand TB infection testing. So the next slide, you can see the UN high-level meeting targets for treating TB infection are very ambitious. Dr. Sahu already mentioned them earlier. But countries have committed to putting at least 30 million people onto TB preventative treatment by 2022. This includes 4 million children under 5 years old who are household contacts of people with TB, 6 million people living with HIV, and 20 million other household contacts, meaning over 5 years old, household contacts of people with TB. Overall, the global progress is too slow. Dr. Sahu mentioned that in your region, the progress is actually quite good. We were not able to show the data because of some irregularities in the quality of the data from some countries. It was hard to interpret. Maybe we can discuss this later if there is time. But if you look globally at the figure on the bottom left, and in particular, the bottom row, you can see that the target of 30 million people on TB preventative therapy, countries were only able to put 6.3 million people onto TB preventative therapy in the first 2 years, in 2018 and 2019. And if we look at this data in detail, that's the figure on the right. We can see that the people who are really being left behind are the household contacts. So among people living with HIV, the target is 6 million, and already in the first 2 years, 5.3 million people were put onto TB preventative therapy. But among contacts, you can see countries are doing much worse. For children under five, you can see only less than a million. And then worse out of the older contacts, over 5 years old. Overall, only 4% of the UNHLM target for TPT and contacts has been achieved in the first 2 years. Next slide. Just briefly, the key WHO recommendations around TB infection testing. Firstly, either a tuberculin skin test. This is also known as the Mantoux test that uses the purified protein derivative, or the blood-based IGRAs can be used to test for TB infection. TB infection testing is desirable whenever feasible to identify people at highest risk for developing active TB. WHO has been very clear that TB infection testing is not required to start TB preventative therapy, especially in people living with HIV, as well as in household contacts under 5 years old. But for the other group of household contacts, those that are HIV negative and over 5 years old and other risk groups, WHO does recommend TB infection tests, but says that their unavailability should not be a barrier to treat people who were judged to be at higher risk. And lastly, systematic TB infection testing and treatment may be considered for prisoners
health workers, immigrants from countries with a high TB burden, homeless people, and people who use drugs. Next slide. So there are some significant challenges for countries to scale up and even start doing TB infection testing using the tools that are currently recommended by WHO. So for the tuberculin skin tests that use the purified protein derivative, firstly, there's cross-reactivity with the BCG vaccine, so that can result in false positive test results. Also, you can get false positive results from contact with non-tuberculose microbacteria. It requires 2 patient visits. The patient has to come back to have the skin induration or bump read by the clinician. There's also high variability between clinicians in reading the results. And then countries have significant challenges in accessing quality assured tuberculin. Now, the next, yeah, go ahead. So for the IGRAs, there is not the issue of having false positive results due to the cross-reactivity with the BCG vaccine. So that's a huge improvement, but there are still some limitations of these tests. Firstly, countries need to have efficient and fast specimen referral. So the blood specimens have to be processed within 8, 16, or 30 hours, depending on the IGRA. The processing results take at least a day, often longer, due to batching of specimens, and usually the person does need to come back for a second visit to collect the results, unless the results are transmitted by phone or electronically. These IGRAs need sophisticated laboratory equipment and highly skilled laboratory personnel to perform and interpret the test results. And there's also a need for phlebotomy or the blood collection. And so far there are relatively high costs for the reagents. So for some of the IGRAs that are offered through GDF, you can see that the prices are higher than even the tests for TB, for active TB. So the next slide, and this is my last slide, there are some significant opportunities for countries to scale up TB infection testing. Firstly, there is an increasing number of IGRAs that are eligible for procurement with your Global Fund money. This is thanks to the Expert Review Panel for Diagnostics. In the table here, you see the first 2 rows are IGRAs that are recommended by WHO from the manufacturers QIAGEN and Oxford Immunotech. And the bottom 2 rows are IGRAs that were approved by the Global Fund Expert Review Panel for Diagnostics just last year, one from the Beijing Wantai company out of China, the other one from SD Biosensor in Korea. And then the other opportunities, later this year, WHO is planning firstly to review the commercially available IGRAs to possibly endorse additional brands. And they are also planning a meeting to review the next generation skin tests for possible recommendation. These include, for example, tests like the DiaSkin test that you'll be hearing about later. And then secondly, there are some exciting next generation IGRA tests that are under development or soon to be commercialized that allow for use closer to the point of care. So you don't need specialized laboratories. Simple equipment and lower costs. And Morten will be presenting about this, I believe, next. So thank you very much for your attention. Thank you very much, Wayne. Спасибо большое, Вейну. И позвольте мне сказать, что так как программа очень насыщенная у нас, уважаемые коллеги, мы предлагаем, чтобы все сначала выслушать презентации, а затем, надеюсь, будет у нас время для вопросов и ответов напрямую, а также дискуссии. По ходу презентации, пожалуйста, пишите свои вопросы, замечания в чате, и мы постараемся оперативно с докладчиками ответить как письменно, так и устно затем. Спасибо большое. Пожалуйста, Наргиз Нусратовна. Да, спасибо большое, господин
Уэнван Геммерт. Я извиняюсь, если я неправильно произнесу. Следующую презентацию. Какие возможности у нас есть, какие проблемы у нас есть. Но я думаю, что, как сказал Андрей, мы обсудим это в конце. Поэтому разрешите представить право выступить господину Мартину Рухвальду из Файнда с презентацией, что нового в тестировании туберкулезной инфекции. И еще прошу всех, наверное, придерживаться регламента, вот как у нас оговорено, так как у нас ограничения по времени, поэтому, пожалуйста, 10 минут. Прошу вас. Thank you very much. My name is Morten Rubald. I'm head of the TB program at FIND in Geneva. We are an NGO working to promote the development and also use of diagnostic tests for priority diseases affecting low and middle income countries. Can I have the next slide, please? Yes, fantastic. Thanks. Great introduction by Sahu and Wayne to set the scene. Oh, could you go one slide back, please? Thanks. And I think I'm putting this slide up just to give a couple of data behind why this comprehensive strategy to integrate both TB case finding, contact tracing, and preventive treatment is really essential to if we are to end TB. You see the dark blue line that says treat active TB is what is happening if we only focus on TB. But if you add a component of TB infection prevention by these tests that we are talking about today and new treatment, we can do as is modeled on the dark blue line here, where we actually get the deaths down to zero. So there are a lot of challenges here, as also mentioned by previous speakers. The tests are not perfect, the treatments are not perfect, and clearly we need a lot more emphasis on research. Fortunately, there are quite a lot of tests in the pipeline, which I will talk about on the next couple of slides here. The first is automated high throughput laboratory systems. Then I'll talk about new IGRAs with different easier readouts. I'll talk about new ELISA-based IGRAs. I'll talk about skin tests, and I'll finally talk about incipient TB tests. Can you go one slide back, please? Thank you. And on this slide, I've shown here the two automated high throughput laboratory systems that are on the market at the moment. To the left is the QuantiFERON collaboration with Diasorin, where you take the QuantiFERON IGRA test and then put it on a high throughput robot for really mass screening here. It does allow to generate results quickly. 1 hour can measure 25 of these tests. You still need to incubate. On the right is a new system from Biomérieux, which is the VIDAS TB IGRA. And here you just need to put in a one tube of heparinized blood, so a standard blood sample. You close the lid and you walk away. And the machine does the incubation and the measurement fully automated. It takes 17 hours and can run 4 tests per run. But you can see in some settings where you do screening, you could set these in as the last test you do in your laboratory and you get the results the day after. Next slide, please. So these are 4 different concepts for products that are using lateral flow or rapid diagnostic test approach. So here, this is the technology many of us know from pregnancy tests, where you put a drop of blood or urine on a strip, and then it changes the color. That's basically the underlying technology here. So we will hear later on about the technology to the left, which is the Kaya Reach, which is a one tube QuantiFERON
that can be you need to incubate, of course, but then you have 20 minutes read time with a very sophisticated piece of technology. The two in the middle are from Korea, both of them, the BodyTech test and the SD biosensor. One slide back, please. Thank you. So here you still need to incubate, and then you put the plasma on a stick and in an instrument, and the instrument then reads the signal. And the one to the right there is the IP10 release assay from our biopharm. And here it uses a different marker called IP10 that is expressed in high levels. So you can actually read it with your eyes. You don't need an instrument. It's still in development. Moving on to the next slide, please. And these are three ELISA-based tests, so very similar to the QuantiFERON test. But it's nice to see many manufacturers moving into this space to generate perhaps competition in the market that can drive down the cost of this technology. But these are all technologies that have three or four tubes for blood stimulation and then a laboratory analysis with ELISA. Could you move to the next slide, please? Right. I don't know which these red stripes on the slides, but anyway, these are three different skin tests that are specific. So they're based on ESAT6 and CFP10, and these are the specific proteins that are also used in the ICRA tests. Here, these are injected into the upper layers of the skin using the same method as the MUM2, and you can read the induration on the skin after 2 to 3 days. They all use a 5 millimeter cutoff. So to the left, you have the CTB skin test from the Serum Institute of India. It's expected to be launched in 2021. The middle one is the CTST test from Shifei. It's mainly intended for the Chinese market. And then to the right, we have the DS skin test from Generium that many of our Russian speaking colleagues will be very familiar with. The final slide here is a view into the future to see if there are tests that could be helpful to predict who would actually go on to develop TB. And we currently have three manufacturers who are working on assays to detect this. They all measure up or down regulation of messenger RNA transcripts in a blood sample. The two on top are from Cepheid or Quantum DX. And here they measure blood in a finger stick. So you basically make a prick in the skin. Then you take a drop of blood out and put that into the instrument. It takes about 30 minutes to give you the result. The one below, the Biomérieux film array, is more complex, measures many more markers. And will probably not meet the price target that's required for this kind of test. It's important to note that these are tests in development that could be used both as a TB detection test, a treatment monitoring tool, so there will be changes when you put patients on treatment, and as we're talking about today, tools to predict the development of TB. And on the right here on the slide, I've included the data from the CORTIS trial, and I would recommend all of you to read this paper, which kind of explains some of the opportunities and challenges with this kind of technology. On the top figure, you can see to the left are two bars, and here these are illustrating. Yeah, so this is a large study done in South Africa. They included almost 24,000 patients, of which about 3,000 of them had a risk signature suggesting they were at high risk of developing TB within the next 15 months. And you could see the two bars on the left of the top bar here is illustrating the probability of having TB if the risk score is high, or if this risk score is positive, and it is 4 times higher if the risk score is positive. So this illustrates this is a diagnostic, but also illustrates that in South Africa, among people in the communities, there's a lot of patients with active TB who are not aware of their disease.
to the right side, you can see the it's the probability of developing incident TB through follow-up. And as you can see the blue chart, these are the ones that are with a positive score, and the red ones are the ones with the negative score. And you can see very early on that there is a lot of those with a high risk score that develop TB. But after about 9 months, those with a negative score to begin with start to have TB as well. So in a high incidence setting, this is not the perfect tool for long-term prediction. If you move to the bottom figure there, no, go back. Yep, on the bottom figure, there's two slides, one to the left, where you see the cumulative incidence of all that are risk, the signature positive, whether they're randomized for treatment, that's the red bar, or the red lines, or not treatment, that's the blue lines. And you can see there's no impact of putting these patients on 3HP, or at-risk people on 3HP treatment. On the right is the curves for those who are actually taking the treatment as well. And here you can see there is some effect, but it's clearly not perfect. So this was a view into the future of a new class of diagnostics that's still in development. And clearly it's not the perfect tools yet, but clearly much better than what we have at the moment. So the last slide. These are my conclusions. So I think it's fantastic to see that there are many new IGRAs and many new skin tests that are entering the market. There's opportunities now with automation or these lateral flow assays that offers ease of use and potentially also use in really remote settings. And but there are still major gaps that remain. We need to focus on this. We need to have an integrated approach, but there is still no real clear way forward on next generation tools that are better for people living with HIV or children, and the tests are still not very predictive. And I think I will stop here and say thank you for your attention. Thank you very much, Morten. Андрей, если позволите, да, пожалуйста. Дальше буду фасилитировать. Огромное спасибо Мортону, на самом деле, мы за тот обзор по новым тестам на туберкулезные инфекции, за предоставление вот такого анализа того, что уже существует на нашем рынке, то, что мы используем, ну и о тех проблема, которая еще стоит перед нами, поэтому огромное спасибо Мортону, и мы, я думаю, если есть вопросы в письменном виде, участники вебинара напишут, а я хочу предоставить следующее слово Владу Николаевскому из Куагена. Изменение парадигмы от активного выявления случаев ТБ и тестирования туберкулезной инфекции, роль анализа ИГРА в стратегии тестирования и лечения, скрининги контактов и группах высокого риска в централизованных и децентрализованных условиях. Прошу вас, Влад. Добрый день, уважаемые коллеги. Друзья, очень рад присутствовать и большое спасибо за приглашение участвовать в этом митинге. Это также одно из моих, одно из первых выступлений на русском языке за многие годы. И также одно из первых выступлений в качестве представителя компании QIAGEN, поскольку до февраля этого года я более 10 лет работал в Национальной референс-лаборатории по диагностике туберкулеза Великобритании. Поэтому, в общем-то, опыт достаточно многосторонний и разносторонний, что касается диагностики латентного туберкулеза. Следующий слайд, пожалуйста. Очень много говорили до этого, и большое спасибо коллегам за привлечение внимания к факту о том, что при том, что
Ежегодно фиксируется более 10 миллионов случаев активного туберкулеза и множество смертей. К сожалению, сейчас, я боюсь, будет количество смертей гораздо больше связано с пандемией ковида. Но, тем не менее, очень важно отметить, что огромное количество случаев даже активного туберкулеза остаются недиагностированными, и это же касается случаев активного туберкулеза мультиэкзистентного и также туберкулеза с широкой лекарственной устойчивостью. Следующий слайд, пожалуйста. Однако проблема даже не в этом. Проблема, по нашему мнению, в том, что, несмотря на то, что имеется большое количество проблем, связанных с оказанием помощи, с выявлением, диагностикой и лечением активного туберкулеза, самая большая проблема даже не в этом, а в том, что существует огромное количество людей с латентно инфицированным. И хотя сейчас не совсем нам еще точно понятно, в чем суть латентной инфекции, и что известно, что 10-15% людей с латентной инфекцией разовьют активный туберкулез в течение всей жизни. Конечно, это количество будет выше у людей с иммунодефицитами. И не совсем понятна роль различных стадий туберкулеза, например, латентный туберкулез, начальный туберкулез и субклинический туберкулез, то, что по-английски называется incipient and subclinical TB. Но именно вот эта нижняя часть, подводная часть айсберга, представляет собой резервуар инфекции, который необходимо выявлять и лечить. Следующий слайд, пожалуйста. По мнению специалистов, безусловно, текущий каскад лечения туберкулеза не является исчерпывающим. И вот на этом слайде из статьи в Lancet 2019 году показано, как изменяются, что происходит в настоящее время, синие линии, и как может измениться ситуация в лучшую сторону, красной линии, что касается как выявляемости, так и смертности. Если применять новые методы диагностики и лечения, это связано, вот данные картинки, данные диаграммы связаны в основном именно с недостатками и улучшением лечения активного туберкулеза. Следующий слайд, пожалуйста. Самые большие достижения могут быть именно в лечении, выявлении и профилактике латентного туберкулеза. Как мы все знаем, сейчас существует стратегия NTB, которая рассчитана до 2035 года. И, к сожалению, текущие мировые тенденции, этот очень похожие слайды были представлены ранее ораторами, что текущая мировая тенденция позволяет нам уменьшить количество случаев активного туберкулеза примерно на 1,5%. Уважаемые администраторы, звука нету. Я смотрю, меня не слышно или слышно? Все нормально? Вас слышно, коллеги, подтвердите, пожалуйста, если слышно. Потому слышно, что... да, слышно. Спасибо я большое. Слышно, спасибо. Слышно, да. Шавкат Юсупович, посмотрите что-то с компьютером, наверное. Пожалуйста, продолжайте. Спасибо большое. Однако, вот эта действительно диаграмма, опубликованная в European Respiratory Journal в 2018 году, наглядно показывает о том, что только с применением новых технологий и методов мы сможем добиться значительно большего снижения заболеваний туберкулезом от 10 до 17 процентов в год, но для этого нужны новые инструменты. Каковы эти новые инструменты? Это, конечно же, новые вакцины, новые препараты и, что самое главное, это выявление и лечение латентной туберкулезной инфекции. Именно этим способом мы сможем достичь необходимых показателей. Следующий слайд, пожалуйста. Я не буду останавливаться долго на рекомендациях ВОЗ, потому что они всем известны по диагностике латентной туберкулезной инфекции. Эта схема очень хорошо в рекомендациях 2020 года показывает, что вот эта группы риска, а также бытовые контакты, у которых нет симптоматики, они подлежат тестированию на туберкулезную инфекцию с помощью пробы МНТУ или ИГРА-тестов. Следующий слайд, пожалуйста. Следующий слайд. Спасибо большое. Тем не менее, проба МНТУ
схожие тесты имеют значительное количество недостатков. О них было сказано предыдущими ораторами. Я бы хотел подчеркнуть, что главное, по нашему мнению, то, что пробомонту кожные тесты, любые, требуют двух визитов, а также, что пробомонту с туберкулином, безусловно, недостаточно специфичная, особенно в странах с высоким уровнем туберкулеза, поскольку она также реагирует на БЦЖ-вакцинацию. Следующий слайд. Компанией QIAGEN был разработан QuantiFERON Plus тест, и вот было указано, что он также со следующего года будет внесен в GTF-каталог. Существует огромные тысячи публикаций по эффективности и чувствительной специфичности QuantiFERON Plus теста в различных условиях, в различных популяциях. Повышенная чувствительность, поскольку есть вторая пробирка, которая регистрирует, также стимулирует CD8+ лимфоциты и регистрирует выработку гамма-инфетерона этими лимфоцитами, и более высокая чувствительность в различных группах риска. Следующий слайд, пожалуйста. И что очень важно, также было продемонстрировано многочисленными исследованиями, что indeterminate или показатели энергии при использовании QuantiFERON Plus также невысоки, можно их назвать низкими, в группах как у детей, так и ВИЧ-инфицированных, так и во многих случаях у людей с и пациентами с иммунодефицитами или находящихся на иммуносупрессивной терапии. Следующий слайд, пожалуйста. Было проведено определенное количество исследований, в которых QuantiFERON Plus использовался в странах с высокими уровнями заболеваемости туберкулеза. Вот, например, это исследование в Южной Африке, где была показана роль этого теста в отслеживании контактов и также роль снижения заболеваемости активным туберкулезом. Следующий слайд, пожалуйста. Следующий слайд. Однако, по мнению многих авторов, существует огромное препятствие на пути внедрения существующих игротестов. Это касается как QuantiFERONа, так и TISPOT и других тестов. Они в основном связаны, безусловно, с высокой стоимостью, а также с тем, что при их использовании для них необходимы достаточно сложные лабораторные технологии, в частности, для QuantiFERONа это ИФА, и поэтому во многих странах внедрение их проходит с большим трудом. Следующий слайд, пожалуйста. Поэтому наша компания разрабатывает другие методы и другие подходы. В частности, на протяжении следующих 3-4 слайдов я бы хотел остановиться на новой технологии QIAreach, которая позволяет использовать цифровой lateral flow технологии для регистрации результатов. Следующий слайд, пожалуйста. Если можно, да, вот. Спасибо большое. В чем отличие этой технологии? Вот на верхней части слайда вы видите традиционную, можно сказать, технологию QuantiFERON с использованием ELISA, то есть инкубация, затем мы проводим центрифугирование, и затем мы тестируем плазмы с помощью иммуноферментного анализа. Альтернативная технология, которая сейчас разработана и будет в очень скором времени доступна на рынке, это технология QIAreach, которая, во-первых, включает в себя только опциональное центрифугирование, можно проводить отбор плазмы без центрифугирования, но что самое главное, она не предусматривает иммуноферментного анализа, это 20-минутное считывание с помощью электронной lateral flow технологии, которая позволяет с такой же высокой чувствительностью получать результаты гораздо быстрее и гораздо проще. Следующий слайд, пожалуйста. Основные преимущества и, скажем так, обоснование, почему компания разработала этот метод. Дело в том, что в полевых условиях, в частности, в отдаленных условиях, очень часто нет альтернатив существующих туберкулиновым тестам, поскольку отсутствует лабораторная инфраструктура. Кроме того, и ELISA, и ELISA, от которых было ранее сказано, они не являются, если честно, достаточно удобным решением для удаленных пациентов. Поэтому нами была разработана технология, вот этот так называемый хаб, он работает от батареи, он может подключаться к лабораторной системе, но это опционально, он может использоваться без компьютера, и в течение 20 минут вот здесь на панели мы можем увидеть результаты, положительный или отрицательный тест на латентную туберкулезную инфекцию. Следующий слайд, пожалуйста.
И вот буквально очень кратко о том, какие исследования уже были проведены. В частности, первое исследование юзабилити было проведено в 2020 году в Замбии, было выполнено 80 тестов. И, как вы видите, пользователи в нескольких районах, в том числе в отдаленных районах, оценили очень высоко удобство использования системы Qayrish при считывании результатов, при обработке данных, даже при самом лабораторном тестировании. Следующий слайд, пожалуйста. И сейчас у нас проводится достаточно большое количество исследований, и чувствительность теста и специфичность теста по сравнению с QuantiFERON Plus даже более высокая. Как вы видите, это было проведено в... Это исследование проводилось в Италии. И следующий слайд заключительный, пожалуйста. Было показано, что даже у пожилых пациентов, сейчас эта статья уже направлена в журнал, и мы ожидаем решения, что даже у пожилых пациентов чувствительность теста представляет собой 100% и специфичность 97%. Таким образом, в заключение я бы хотел сказать, что эта технология является нашим новым решением, которое мы предлагаем для децентрализованных условий, в условиях высокого уровня заболевания туберкулезом, и мы надеемся, что это поможет решить проблемы с диагностикой и затем предлагать лечение больным не пациентам, а людям с латентной туберкулезной инфекцией. Большое спасибо. Огромное спасибо, Владислав. Вы нас порадовали. Я думаю, что когда открываются такие перспективы, особенно для регионов в наших странах, когда нет возможности, конечно, транспортировать образцы в одну или две лаборатории, которые есть в стране, где установлены стационарные, конечно, квантифероны. И вот так в течение 20 минут, но я думаю, это предел мечтаний. И я думаю, что вы пройдете и дальше и предложите еще более совершенное. А сейчас я только желаю вам успехов быстрейшим, наверное, наборе стран, в которых будут проводиться эти исследования. Спасибо еще раз большое. Следующее слово я хотела бы предоставить Наталье Докторовой, которую мы послушаем от Дженериума, с презентацией Диаскин тест, биотехнологические решения ранней диагностики туберкулезной инфекции. Добрый день, уважаемые коллеги. Я являюсь медицинским советником компании Генериум по направлению туберкулез. И большое спасибо за возможность выступить и рассказать о Диаскин-тесте. Это продукт, который разработан российскими учеными и уже более 10 лет применяемый в клинической практике для ранней диагностики туберкулезной инфекции. Следующий слайд, пожалуйста. Предпосылками для разработки кожного теста было то, что туберкулез является одной из актуальных проблем здравоохранения во всем мире. Был расшифрован геном микобактерий в 1998 году, что позволило, в общем-то, разрабатывать новые тест-системы, которые сейчас дальше уже развиваются, о том и говорили коллеги об этом выше. И на момент разработки кожного теста были, в общем-то, недостаточные возможности методик раннего выявления для применения в широком скрининге. Следующий слайд, пожалуйста. На этапе разработки кожного теста изначально был проведен эксперимент по идентификации антигенных детерминантов микобактерий туберкулезис. Определены два белка, которые индуцируют синтез гамма-интерферона в ответ на воздействие возбудителя, что согласовывалось с международными исследованиями. И в результате эксперимента методом генной инженерии был сконструирован гибридный белок, который содержит полный набор антигенных детерминантов SAT6 и SFP10 микобактерий туберкулезис. Пройдя последующий необходимый этап эксперимента, в результате был получен очищенный препарат гибридного белка для кожной диагностической пробы. Следующий слайд, пожалуйста. Проведены все необходимые доклинические исследования, в которых было показано отсутствие острой хронической токсичности при введении концентрата Диаскин-тест в дозах, превышающих дозу для человека в 2,5 раза. И показано отсутствие сенсибилизирующих свойств концентрата Диаскин-теста. Также было доказано отсутствие шоковой реакции у животных, инфицированных микобактерией туберкулезис. Исследования проводились в ведущих научных учреждениях России и
Это научно-исследовательский институт стандартизации и контроля медицинских и биологических препаратов Тарасевича и Центральный институт туберкулеза. Следующий слайд, пожалуйста. После доклиники проведены все необходимые исследования по клинической апробации препарата. В результате получено, что специфичность и чувствительность диаскин-теста находится на уровне от 90 до 100%, в частности, специфичность от 90 до 100, доверительный интервал, чувствительность 98-100%. Пациентов, в котором вводился диаскин-тест, признаков неспецифической аллергии на препарат не наблюдалось. И, как вы можете видеть вот из этой таблицы, у взрослых пациентов с подтвержденным туберкулезом органов дыхания, с бактериовыделением, в 100% случаев диаскин-тест давал положительный результат. У детей с осложнениями на вакцинацию БЦЖ, это последняя строчка таблицы, вы видите, что диаскин-тест в 100% случаев давал отрицательный результат. Следующий слайд, пожалуйста. Таким образом, был разработан и зарегистрирован препарат аллерген туберкулезный рекомбинантный в стандартном разведении, основным показанием для которого стала диагностика туберкулезной инфекции, включая латентную туберкулезную инфекцию. Особое внимание обращает на себя оценка результата, что существенно отличает от пробы МАНТО, поскольку при диаскин-тесте отрицательный результат – это уколочная пробы, либо отсутствие реакции в месте введения. Все остальное расценивается, наличие папулы расценивается однозначно как положительный результат. При этом необходимо отметить, что даже при сомнительном результате люди подлежат обязательному более углубленному исследованию на туберкулез. Следующий слайд, пожалуйста. С момента регистрации теста в 2008 году проведено уже более 60 миллионов проб, и тест зарегистрирован не только в России, но и в странах СНГ, о чем также уже говорили выше. Следующий слайд, пожалуйста. На этапе постмаркетинговых исследований неоднократно оценивалась чувствительность диаскин-теста в разных возрастных группах у пациентов с разными формами туберкулезного процесса, с разной локализацией туберкулеза, это и внелегочные формы, и легочные формы. И, как вы видите, вот в этой сводной таблице, что чувствительность теста находилась от уровня до 90 до 100%. Следующий слайд, пожалуйста. При оценке специфичности теста, поскольку в России существует массовую вакцинацию БЦЖ, то здесь проведена оценка в двух группах. Это здоровые дети, вакцинированные БЦЖ в возрасте 2 лет, то есть дети, которые имели минимальный риск развития вообще туберкулеза. И как видно по этой диаграмме, что в 100% случаев диаскин-тест дал отрицательный результат, в то время как у пробы МАНТО в 97% случаев был положительный результат. И второе исследование, подтверждающее высокую специфичность препарата, это применение у здоровых взрослых, более 7 тысяч наблюдений, у которых была полностью исключена возможность наличия туберкулеза в организме. И вы видите, что диаскин-тест дал положительный результат только в 0,3%. Следующий слайд, пожалуйста. Следующий слайд, будьте добры. Также проводилось сопоставление диаскин-теста с лабораторными иммунологическими тестами. При сопоставлении с результатами квантиферонового теста конкордантность результатов составила от 90 до 94%. Было исследование, в котором проводилось сопоставление результатов диаскин-теста с результатами ТИСПОТ-ТБ. И это исследование на когорте более 400 пациентов, и сопоставимость результатов составила 96%. Следующий слайд, пожалуйста. Поскольку тест 2008 года начал входить в клиническую практику, постоянно мониторировались результаты применения теста и проведено несколько мультицентровых исследований. Вот результаты одного из них. Это исследование с 2010 по 2014 год. И это когорта детей, более 700 человек, которые состояли под наблюдением офтезиатра и имели положительную пробу МАНТО. Среди этих детей только у 13,5% был положительный диаскин-тест. И именно этим детям была проведена превентивная терапия.
Через два года наблюдений за всей когортой пациентов случаев туберкулеза не зарегистрировано. Это подтверждает правильность выбранной тактики и что это дети с положительным диаскин тестом, это именно та категория детей, которая нуждается в большем внимании и проведении именно химиопрофилактических мероприятий. Следующий слайд, пожалуйста. Также хотела представить результаты скрининга на туберкулезную инфекцию. В 2012-2013 году на популяции детей более 20 тысяч. Из этого исследования видно, что применение диаскин-теста позволило в 8 раз меньше направлять детей к фтизиатру, то есть и все эти дети, они были взяты под наблюдение фтизиатром, как вот видно из третьего столбика. И самое главное, что по диаскин-тесту выявляемость активного туберкулеза была в 4 раза выше по сравнению с пробой МАНТО. Следующий слайд, пожалуйста. Также проведено пострегистрационное мультицентровое исследование 2017-2018 год, результаты которого опубликованы в международной печати, в котором видно, что чувствительность диаскин-теста у детей и подростков находится на уровне 100%, а в когорте взрослых на уровне 90%. Совпадение, также оценено совпадение результатов диаскин-теста с результатами других тестов. И вот нижняя табличка, видно, что популяция детей и подростков и взрослых при сопоставлении диаскин-теста и ЛИСПОТа находится от 90 до 100%. Квантиферона от 83 до 97%. То есть еще раз подтверждается, что диаскин-тест является более обоснованной технологией для обследования людей, вакцинированных БЦЖ и для последующего принятия решения о наблюдении и лечении пациентов. Следующий слайд, пожалуйста. Поскольку тест в практике используется уже более 10 лет, то он достаточно широко внедрен на всей территории России, можно оценить уже отсроченные результаты применения диаскин-теста. Но вот на этом слайде на примере Республики Татарстан было оценено снижение, была показана динамика заболеваемости. И видно, что снижается как заболеваемость от туберкулеза в целом в территории, так и снижается заболеваемость детского возраста. Но самое главное, что была оценена заболеваемость лиц молодого возраста от 18 до 25 лет. И видно, что эта категория пациентов, в этой категории пациентов заболеваемость также снижается. Снизилась она практически в 5,5 раз с момента применения диаскин-теста в широком скрининге, в массовом скрининге среди детей и подростков в этой территории. Следующий слайд, пожалуйста. В настоящее время диаскин-тест включен во все нормативные документы в России, которые регламентируют вопросы подхода к раннему выявлению туберкулезной инфекции. Поскольку существует двукратное введение вакцины БЦЖ и отбор на ревакцинацию осуществляется по пробе МАНТУ, то у детей до 7 лет скрининг осуществляется на туберкулезную инфекцию, осуществляется по пробе МАНТУ. Но при этом все решения, диагноз, определение тактики, последующей тактики введения ребенка осуществляется по результатам диаскин-теста. У детей от 8 лет и старше в скрининг на туберкулезную инфекцию проводится по диаскин-тесту. У взрослых диаскин-тест входит в обязательный клинический минимум обследования на туберкулез и также применяется для людей с аутоиммунной патологией, получающих генно-инженерно-биологические препараты, как метод скрининга на латентную туберкулезную инфекцию. Следующий слайд, пожалуйста. Ну вот, хотелось бы отметить, что за время с момента разработки и за время применения диаскин-тест неоднократно удостаивался различных международных и российских правительственных наград. И систематический скрининг детей на туберкулез в России в 2018 году внесен в сборник ВОЗ в качестве одной из лучших практик по борьбе с туберкулезом среди детей и подростков. Следующий слайд, пожалуйста. И подводя заключение, хотелось бы отметить, что, в общем-то, за время своего применения диаскин-тест показал себя как высокоэффективным диагностикумом для раннего выявления туберкулеза. Особенно, конечно, ценно то, что не вызывает ложноположительных реакций, связанных с БЦЖ-вакцинацией. Тест сочетает в себе простоту кожной пробы
и высокую точность игра лабораторных игротестов. И, в общем-то, применение диаскин-теста существенно повышает качество выявления туберкулезной инфекции. Благодарю за внимание. Спасибо большое, доктор Наталья Докторова. И мы услышали очень интересную еще одно сообщение о диаскин-тесте. И у нас осталась последняя презентация Шрути Палешвала из Института Serum. Кожная проба нового поколения CTB, если я правильно прочитала, по-моему, да? Пожалуйста. Hi everyone, thank you so much for this opportunity to present our CTB product to you. Can we get my slides? So as you know, there is a total of 1.4 million people who have died from TB in 2019. TB is one of the top 10 causes of death leading cause from a single infectious agent. In 2019, an estimated of 10 million people fell ill with tuberculosis worldwide, out of which 5.6 million were men, 3.2 million women, and 1.2 million children. TB is present in all countries and in all age groups, but the good thing is that TB is curable and can be prevented. WHO and the rest of the world has been focusing and carrying out efforts towards people who are infected with TB as they could potentially spread the disease to others. As you can see on the slide, when you get infected, there is a 90% chance you have latent TB, which means you have no symptoms. However, the remaining 5 to 10% develop active disease within 2 years. For those having latent TB, there is a risk of 5 to 10% of developing the disease during their lifetime. Difference between having antibiotics for the treatment of latent TB as well as the TB disease is also significant. Hence, we see a need for change in the focus from active TB to the identification of latent TB. Next slide, please. So CTB is the next generation skin test for the detection of tuberculosis. It is an easy to use, simple point of care, specific skin test based on ESAT-6 and CFP-10 antigens of Mycobacterium tuberculosis. CTB can also become an excellent diagnostic test for the management of latent TB due to its high specificity for the detection of the infection. It is also unaffected by the BCG vaccination status and can be an easy replacement for the existing PPD. Next slide. So PPD is used in those areas of the world where the population has already been vaccinated with BCG at birth. What happens with this increases the risk of getting high number of false positives. The risk is further magnified when you put these false positive people on medications, which could also lead to adverse reactions. Hence, we need to have something that is a bit more specific. Both CTB and IGRA contain the purified specific ESAT-6 and CFP-10, which is not the shared antigen when it comes to non-tuberculosis mycobacterium and BCG. So what we have done is we have applied the simplicity of administration in terms of administration as well as the measurement of the induration of the existing PPD while using the specific antigens that is CFP10 and ESAT6. This gives us CTB. Next slide. Literally comparing CTB with PPD and IGRA, the benefits of CTB could include that it is an easy to use test. It does not require any kind of special infrastructure or labs, and it can be manufactured at a low cost. It can also be made available easily or manufactured in large volumes, which is presently the concern with respect to the shortage of PPD. And of course, it is more specific. It can also be used in special populations like that of HIV infected and children. Next slide. In summary,
the product details are CTB is a 0.1 ml solution for injection, which can be used for the diagnosis of infection with Mycobacterium tuberculosis in individuals right from the age of 28 days. It can be administered via an intradermal injection using the Mantoux technique. An induration of 5 millimeters and above is considered as a positive result. Next slide. Extensive clinical development has been done for CTB in the UK, South Africa, and Europe. 7 clinical trials, including more than 3,000 participants, more than 700 children, and about 500 HIV-infected participants have been included. Apart from these 7 clinical trials, we have done 2 previous trials just using the ESAT6 antigen, but it was found that the specificity was not good enough. Hence, we decided to include the CFP10. The whole development has been finalized, including the toxicology, with the repeated toxicity, as well as the embryo-fetal toxicology has been completed with CTB. Next slide. In the phase 2 trials, as you can see, we use the BCG controls in the UK and TB patients in South Africa, wherein you see, in case of PPD, you will see a lot of population of BCG controls, all IGRA negative, overlap with the positives of the TB patient group. In case of CTB, you can see a group of the group of TB patients is quite separated from the non-responders. Note that BCG controls were positive. No BCG controls positive. A universal cutoff for CTB is 5 millimeters and above which is not the case when it compared to PPD, which apparently has their own national cutoff systems. Next slide. CTB is also known to be sensitive. Its sensitivity and specificity is comparable to QuantiFERON, which is currently the most accurate in vitro diagnostic test in the market. Next slide. PPD, when used with BCG vaccinated population, shows a lot of positives in the unexposed and occasional contact group, as you can see, where CTB is not affected by previous BCG vaccination. Next slide. In HIV negative and HIV positive groups, we could see high positive rate in the CTB group as compared to QuantiFERON group. In HIV negative group, results were comparable. We further divided the HIV positive groups with respect to their T cell counts and observed that CTB was more stable in patients even with low T cell counts. Next slide. CTB is also a robust for the use in children. The impact of young children is less for CTB than that of PPD. We can also use the universal cutoff of 5 millimeters, which is acceptable in all age groups. Next slide. In a summary, CTB results that correlate with the exposure to M. tuberculosis. CTB and QFG have similar positivity rates. Safety profile of CTB is comparable to that of PPD. It is an excellent diagnostic performance in children, adolescents, and adults. We have a single cutoff independent of endemic settings and disease or vaccination status. CTB also delivers IGRA-like performance in the field, which is skin-friendly and can use the universal cutoff. Next slide. In terms of the timeline, due to the current ongoing pandemic situation of COVID-19, we are in process of generating the CMC data at Serum Institute, and we are hoping to have Indian regulatory submission by the end of this year, as well as we will approach WHO similarly. At the end of Q3 2022, we hope to have our EU submission done.
Lastly, in our aim to contribute towards the eradication of TB from the world, we plan to manufacture millions of doses of CTB and distribute them globally in a cost-effective manner. Pricing will be estimated, of course, once our commercial batches are established here. Next slide. Lastly, of course, we at Serum Institute of India are the world's largest manufacturer in the number of doses produced. Over the last 5 decades, we have successfully scaled up various path-breaking technologies, products, achieving huge economies of scale and resulting in optimization of costs. SIPL vaccines are used in more than 170 countries. And of course, it is our philanthropic philosophy as well as our endeavor to make quality vaccines more affordable around the world because we believe that health should be the right of every child. Okay, thank you so much for this opportunity and this wonderful platform. Thank you. Thank you very much. Спасибо большое за всем докладчикам, за такие интересные презентации. Наргиза Нусратовна, вам слово. Спасибо большое. Спасибо большое, Андрей. Спасибо большое, коллеги. На самом деле, я, например, получила огромное удовольствие, и я думаю, что все наши участники, я вот смотрю, у нас 234 участника вебинара, я думаю, тоже получили много нового, новых знаний, потому что все-таки углубление, процесс использования иммунодиагностикумов для нас это очень важно. На самом деле любое заболевание лучше профилактировать, тем более туберкулез, который, несмотря на то, что можно излечить, к сожалению, поздняя диагностика и неадекватное лечение может привести, как вот показала последняя наша коллега, к смертельным исходам. Мы все об этом с вами прекрасно знаем. Но а профилактировать любые изменения в органах и системах, которые вызывают этот воспалительный процесс, мы должны именно тем, что выявлять туберкулез еще на ранней стадии до локального его латентной туберкулезной инфекции. И поэтому я надеюсь, что все получили удовольствие, но, скорее всего, у наших коллег есть вопросы. И, пожалуйста, я видела вопросы и в чате. Если хотите, можете озвучить. Или же наши докладчики, если видели эти в письменном виде вопросы, можете ответить. Пожалуйста. Ну, в частности, есть вопрос по Диаскину по поводу регистрации ВОЗ. Я думаю, Наталья Докторова, если вы сможете ответить. Да, я постараюсь ответить на этот вопрос. В настоящий момент документы представлены ВОЗ, документы по Диаскин-тесту, поэтому тест в последнем Global TB Report вошел в перечень тестов, которые широко используются для диагностики туберкулезной инфекции, но пока еще не включены в рекомендации Всемирной организации здравоохранения. Спасибо большое, Наталья. И я видела, был в чате вопрос к Владиславу, по-моему, по стоимости нового теста. Этот же вопрос был и у меня, но я решила уже отложить это на окончание нашего вебинара. Владислав, прошу вас. Да, спасибо большое за вопрос. Поскольку сейчас у нас официально еще этот тест не доступен коммерчески, поскольку то, что мы сейчас проводим, это пилотные образцы, мы надеемся, что тест будет доступен коммерчески в августе этого года, то есть очень скоро, и в это же время мы надеемся на получение то, что называется CE marking в Европе, во всяком случае. И, конечно же, мы работаем над получением FDA регистрации и новой, так называемой IVDR регистрации в Европе. Что касается стоимости, то мы надеемся, что стоимость, безусловно, будет не выше. Мы надеемся ниже, чем QuantiFERON.
Вот оборудование для постановки, фактически оборудование включает в себя только всего-навсего так называемый e-hub, то есть вот то устройство, которое вы видели на экране, на котором тесты, результаты показываются. Не могу сказать точно. Мы надеемся, что, безусловно, стоимость будет гораздо ниже, чем любой EFA-ридер. И, кроме того, не нужно будет washing equipment и все остальное. Больше ничего не могу сказать, потому что вопросы обсуждаются. Мы надеемся, что он будет доступен. И, конечно же, в середине августа информация появится больше и будет всем доступна. Спасибо большое, Владислав. Я вот еще в чате видела еще один вопрос Натальи Докторовой, которая спрашивает, CTB – это индийский диаскинтез? Знаете ли вы это или нет? Прошу вас, Наталья. Ну, здесь, наверное, вопрос скорее не ко мне, наверное, вопрос к производителям именно CTB, поэтому здесь... Насколько я поняла из презентации, что в основе используются те же подходы, те же, что у диаскин-теста, но как бы диаскин-тест уже очень хорошо себя зарекомендовал. Я думаю, не только в России, но коллеги из других стран тоже могут поделиться своим впечатлением о применении препарата. И показал свое удобство именно на этапе общей лечебной сети для скрининга туберкулезной инфекции. И, в общем-то, хорошие показатели диагностические характеристики. Спасибо большое, Наталья. Да, конечно, мы подтверждаем. И я соглашусь с вами, я поэтому и улыбалась. Я должна была зачитать этот вопрос как фасилитатор, но я прекрасно понимаю, что сравнить это можно только при проведении каких-то исследований сравнительного характера. Но я думаю, что каждый тест имеет право к существованию. Я, в принципе, вот слушая сегодняшние доклады и слыша и про CTB, и диаскин-тест хорошо знаю, потому что мы в Узбекистане, я видела, вы показали, что и у нас он применяется. Но каждому тесту есть свое место, я считаю, потому что мы не снимаем с повестки дня и пробу манту. Почему? Потому что, да, вы правы, что то есть принцип, на котором основан диаскин-тест и CTB, он несколько схож, и он определяет именно инфицированность микобактериями туберкулозис. Но мы же знаем с вами, что прекрасно знаем, что внелегочные формы туберкулеза, которые, к сожалению, также встречаются, очень часто вызывается, возможно, возбудитель – это бычий тип микобактерий. Поэтому у нас алгоритм в нашей стране, мы ставим пробу МАНТУ, если проба положительная, затем мы ставим диаскин-тест, а дальше уже квантиферон при необходимости и так далее, и уже это сопоставляем с клиникой и с другими еще показателями. Так что спасибо большое. Еще вопросы? Уважаемые коллеги, пожалуйста. May I invite Dr. Shruti, because there was a question in Russian in the chat about the similarities and differences between CTB and diaskin-test. If you have anything to add, most welcome. Thank you. Could you just repeat the question? Yeah, the question was whether the CTB test is similar to diaskin test, which was presented right before that, or what are the differences? Thank you. Yeah, we also over here feel that they are similar, but at the end of the day, we here are focusing at the bigger picture of, you know, trying to find a test or trying to get as many tests as possible so that we can put an end to the global pandemic of TB. Thank you. And Morten has a question or comment. Please go ahead. Thank you. I can speak a little bit about the differences between the different skin test compositions. So the Russian, the Generium product and the Shifei product from China are produced as fusion proteins where the whole genome of both ESAT6 and CFP10 is inserted for expression. And I believe it's using an E. coli system.
where the CTB's skin test is produced in as individual proteins EZ6 and CFP10, where the EZ6 is a double protein that's sort of linked together, where the CFP10 component is individual. So there's differences in the way they are recognized by the immune system. There's differences in the expression system. So, you know, they are very similar in the antigens they are stimulating the immune system with, but they are clearly different in the manufacturing. And as said by our colleague, this is very important to assess in clinical trials, both on the safety side and on the performance side. We are authoring a publication that's going to come out on these different tests. It's it was recently published in ERJ, and I think I can send the link in the chat for those of you who are interested in studying this in closer detail. Thank you. Спасибо большое, доктор Мортон. И я вижу слово у Владислава, вопрос у Владислава или какой-то комментарий. Прошу вас, Владислав. Большое спасибо. Собственно говоря, Наргиза, это вопрос к вам, а также к коллегам из других стран, тоже сотрудникам Министерства здравоохранения. Если мы говорим о диагностике выявления латентного туберкулеза, то фактически мы... Это совершенно новая область, насколько мы понимаем, поскольку у взрослых сейчас в большинстве стран бывшего Советского Союза, собственно, никакого скрининга на латентный туберкулез не проводится. Но скрининг исторически проводился у детей с помощью МАНТУ-тестов и так далее. У взрослых по-прежнему это в основном выявление активного туберкулеза методом флюорографии и так далее. Соответственно, восприятие этой новой концепции, насколько я понимаю, потребует также значительных бюджетных, во всяком случае, ассигнований, либо перераспределения средств. Как эти вопросы, например, в Узбекистане вы решаете? Как эти вопросы решаются? Может быть, другие коллеги из других стран могут поделиться, потому что насколько важными эти вопросы представляются, как вам удается убедить руководство выделять или перераспределять средства? Спасибо большое. Понимаю, что вопрос нелегкий, наверное. Да нет, как раз-таки, okay. Может быть, с самого начала, спасибо большое, Владислав, за этот вопрос, может, вы сначала не слышали мое вступительное слово, но дело в том, что в нашей стране это все под непосредственным, я бы сказала, мониторингом, оком нашего уважаемого президента, который ставит именно задачу профилактики заболеваний, в первую очередь инфекционных заболеваний, социально значимых, на первое место. И мы встретили очень большое одобрение с его стороны, когда представили администрации наше видение постановлений. Вот я вам могу прислать, или как вы хотите, именно постановление президента о мерах по совершенствованию системы оказания специализированной фтизиатрической и интеграции с пульмонологической помощью от 13 февраля 2019 года. И уже от 1 апреля 2019 года вышел приказ Минздрава о том, что во всех на уровне первичного звена в нашей стране, во всех регионах были поименные списки людей, в первую очередь, это контактные, это группы риска, то есть это хронические заболевания, это те люди, которым сделали трансплантацию, ВИЧ-инфицированные, конечно, и так далее. То есть это адресное у нас в нашей стране обращение, и государство закупает, ну я могу сказать, вот на этот год почти на 4 миллиона долларов закупается у нас, ну, до настоящего времени это были в основном, это, значит, туберкулин и диаскин-тест, квантиферон, мы провели с вашей организацией эти тесты, вот на следующий год мы уже это закладываем, но тем более у нас есть возможность, так как это есть одобрение Всемирной организации здравоохранения, именно заложить это в нашу заявку по глобальному фонду для того, чтобы возможностей у нас было несколько больше. Если мои коллеги из других стран хотят присоединиться к ответу на ваш вопрос, я их приглашаю. Я ответила на ваш вопрос, надеюсь, да?
Абсолютно, спасибо. Это очень impressive, что называется, потому спасибо. Что когда вы говорите о поименных списках, в особенности это достаточно группы риска. Это, я думаю, тот подход, как раз, который ВУЗ и другие международные структуры хотели бы видеть, и то очень в соответствии с ими, их ожиданиями. Спасибо большое. Пожалуйста, можем поделиться опытом, пожалуйста. Я буду рад также, если кто-то, спасибо, если кто-то другой из других стран ответит, не такой положительный или такой же положительный опыт. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста, спасибо. Коллеги. Спасибо. Меня зовут Шахноза, я заместитель директора менеджера НТП Таджикистана. По поводу скрининга я присоединяюсь к коллегам из Узбекистана, то, что по новой нашей программе на 2021 год и на 2025 год есть таргеты очень высокие, которые были подписаны на встрече высокого уровня 2018 года. И начиная вот с 2021 года, Таджикистан тоже поставил высокие таргеты. То есть это контактные за один год получается 61 тысяч контактных, которые должны пройти обследование. И 50% из них должны получить профилактическое лечение, независимо от возраста. То есть раньше в Таджикистане практиковалось то, что химиопрофилактику получали дети до 14 лет. Вот начиная с 2021 года применением новых методов диагностики, как квантифероновый тест, диаскин тест. Да, мы диаскин тест использовали еще 3 года, используем у нас такой опыт, а квантифероновый тест начинается вот с 2021 года. Применение, ну, закупается за счет глобального фонда на данный момент, ну, есть в планах включить его в государственный бюджет для закупа в будущем. Для того, чтобы полностью сделать охват, у нас группа риска, контакты, все эти, которые входят в группу риска, уже включены, и начиная с этого года будут проводиться и диаскин тест, и проба манту применением. Также сейчас мы за счет наших донорских организаций сделали заказ на портативные рентген-аппараты, чтобы улучшить охват группы риска. Поэтому у нас тоже есть прогресс, и мы тоже включены в данную тему. И было очень интересно сегодня получить более подробную информацию в направлении латентной формы туберкулеза. Для стран бывшего Союза это новый метод, и многие наши страны включились в этот процесс. И получать каждый раз новую информацию от представителей Всемирной организации здравоохранения и услышать опыт наших соседних стран и других коллег было очень интересно. Спасибо. Спасибо большое, коллега. Да, есть у вас еще вопросы? Сейчас посмотрим в чате, в каких странах использовались CTB, как рекомендуют. Да, здесь вопрос, наверное, к доктору Шрути. В каких странах использовался тест CTB? Наверное, переведете, да, Андрей? Dr. Shruti, there is a test. I think you showed it during your presentation, but maybe just can summarize that. We have done extensive clinical trials of CTB in UK, in Denmark, in Spain, in South Africa. At present, we are, in process, as I have already shared, the timelines for our regulatory submissions will be by the end of this year. That is our plan. Or that is the approach that we are holding on to. Thank you. Еще следующий вопрос. Есть ли в России какой-либо опыт по использованию кожных тестов среди ключевых и уязвимых групп для выявления пропавших без вести случаев туберкулеза? Если да, как организована деятельность в сотрудничестве с НТП или с другими агентствами? ННО или другими агентствами? Спасибо большое. Кто может ответить на этот вопрос? По России это. Наверное, Наталья, вы сможете ответить?
Я не совсем поняла вопрос, прошу прощения. То есть, что значит пропавшие, то есть оторвавшиеся от терапии? Да, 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 но это перевод с английского, оказывается, да, да, видимо, оторвавшиеся, ну и так далее, и вообще. Вот, пропущенные, вот, ну, пропущенные могу, случаи. Могу сказать, что... Уязвимые группы. Ну, диаскин-тест применяется если среди детей, то это... Скрининг полностью идет, как я уже сказала, у детей и подростков. Диаскин-тест применяется очень широко, и существует такой подход, что среди детей, у которых регистрируется измененная чувствительность на диаскин-тест, обследуется окружение этих детей. То есть обследуется флюорографически, обследуется также с применением диаскин-теста взрослых. И по результатам уже вот выявленного как бы измененной чувствительности у ребенка зачастую выявляется и сам источник инфекции. То есть такой подход есть. И если касается групп риска, то есть в плане развития туберкулеза среди взрослых, то диаскин-тест используется... в мониторинге, как я уже сказала, у пациентов с аутоиммунной патологией перед назначением генноинженерных препаратов в процессе назначения генноинженерных препаратов для выявления латентной вообще туберкулезной инфекции. И по последующим уже по результатам диаскин-теста обследуются эти пациенты. Диаскин-тест применяется у ВИЧ-инфицированных пациентов и среди контактных. Наталья, здесь, оказывается, вот вопрос, мы так поняли, что, по-моему, с Таджикистана был, здесь имелось в виду, видимо, еще то, что участвуют ли ННО в процессе вот, проведения таких скрининга среди уязвимых групп, то есть той категории, которыми они часто занимаются, или только это делает национальная туберкулезная программа? В этом плане вопрос. В этом плане в России очень... хорошо организована противотуберкулезная служба, поэтому здесь в основном все это идет в рамках федеральных мероприятий. Да, но в Узбекистане, Казахстане мы используем ННО, в Киргизии НПО, это, по-моему, в Таджикистане тоже используется. То есть мы привлекаем, у нас такие вот мультидисциплинарные команды есть, которые там и равны равному, но это больше я бы считала, что это привлечение. Для того, чтобы их заинтересовать, чтобы они обратились, но все-таки уже непосредственно государственные органы, у нас доступ есть в каждом районе, в каждом у нас есть и сельские врачебные пункты, то есть такого возможности доступа, вернее, у них очень широкие. А вот именно по работе, по привлечению, по объяснению, для чего это проводится, да, мы в этом плане мы привлекаем ННО. Если мы смогли ответить вопрос, на вопрос Парвины. Еще есть вопросы? Уважаемые коллеги, спасибо большое за вашу активность. Мы немного даже, и за ваш интерес, мы немного даже перешли в регламент. Вот, но, Наргиз Рата, если вы разрешите, мы хотели бы сделать одно объявление, прежде чем закончить этот вебинар. Я хочу пригласить Аскера, пожалуйста. Да, добрый день, и спасибо большое за то, что предоставили слово. Мы уже на 10 минут переговорили. Небольшое объявление по поводу следующего, последнего, третьего вебинара. Он состоится 1 и 2 июля. В 11 часов, в то же самое время, в тот же самый час. Единственное, что я хочу сказать, что все, мы аккумулируем все презентации, собираем их на веб-сайте, они будут расположены на двух языках, будут расположены в одном месте. Линк, то есть ссылка на этот веб-сайт будет распространена на следующем вебинаре. Предыдущие два дня, да, и список, ссылки на эти выступления, презентации уже расположены в чате. Да, мы не выключаем, значит, комнату Zoom до последнего, для того, чтобы те, кто их не запомнил, не записал, могли бы ими воспользоваться. И, значит, небольшой анонс
темы третьего вебинара. Эта тема, тема будет связана с решениями, рентгенологическими решениями в детекции, идентификации активного туберкулеза, мобильные рентгенографы и решения, связанные с искусственным интеллектом. Добро пожаловать 1-2 числа. 1 числа будет 3 презентации, и 3 презентации будут на второй день, 2 июля. Спасибо. Спасибо большое, Аскер. Очень интересная тематика. Я всех коллег, конечно, постараюсь, то есть расширить аудиторию, тем более, что Узбекистан мы тоже сейчас заложили в заявку, и вот эти вот новые рентгенаппараты мобильные и искусственный интеллект у нас на подходе, внедрение это в нашей стране, я думаю, нам тоже это будет очень интересно, я думаю, что круг интересующихся будет еще шире. Спасибо большое. Андрей? Вы или мне можно завершать уже, да, и вы, наверное, добавите или как? Пожалуйста, дорогие друзья, пожалуйста. Хорошо. Уважаемые коллеги, еще раз я, во-первых, от имени всех коллег хочу поблагодарить Stop TB Partnership, Андрея Машнягу, всех наших коллег, Аскера и всех коллег, Евробюро ВОЗ, все организации, которые дали нам такую возможность онлайн ознакомиться. Конечно, мы много очень потеряли, жертвы есть, и вообще очень на какое-то время затормозил нашу деятельность этот ковид, но с другой стороны, мы вчера с Андреем как раз об этом говорили, это дал такой мощный толчок продвижению вот этих наших онлайн-общений. Конечно же, нам хочется все это делать офлайн. Я вас всех с удовольствием приглашаю в Узбекистан. Мы даже немножко температуру сделали более комфортной, всего 37-38 градусов. Для нас это почти прохладно, с учетом того, что лето началось с 46 градусов. Но я вас приглашаю в Узбекистан. При первой же возможности приезжайте. С своей стороны хотела бы сказать, что, конечно, хотелось бы общаться больше, делиться информацией, делиться какими-то достижениями или, наоборот, проблемами и делиться именно путями их решения этих проблем. Еще раз хочу всех поблагодарить организаторов, всех принявших участие, и я очень надеюсь, что все мы встретимся на следующем вебинаре. Андрей, прошу вас. Спасибо большое еще раз, Наргиза Нусратовна. Спасибо большое, уважаемые коллеги. Ждем вас на следующей встрече, которая была анонсирована. И будьте здоровы. Всего хорошего. Следите спасибо за новыми объявлениями. Спасибо. Спасибо. До свидания. До свидания. Берегите себя. Будьте здоровыми. Thank you. Спасибо. До свидания. Было очень интересно.